Вот тебе и праздник, вот тебе и волшебное. Минут через 15 пришел Юрик. Я особенно обрадовалась ему, потому что разобиделась на своих. Не успели мы закрыть дверь, как услышали на лестнице завывание, похрюкивание, похрапывание. Смотрим, белое что-то движется, на нас плывет. Даже струхнули немного в первую минуту. А это белое к нам приблизилось и оказалось Саней в простыне и маске. На месте глаз 2 дырки прорезаны, на месте носа перевернутое сердечко, оскаленная челюсть от уха до уха нарисована. Хорошо у него получилось, особенно когда Саня, раскачиваясь, плыл вверх по лестнице. Мы с завистью рассматривали Саню, а он весь надулся от гордости и пропел замогильным голосом. «Никто, никто!» — сказал он, вставая из могилы. «Никто, никто!» — сказал он и съел кусочек глины. «Здорово!» — сказала я. «Гениально!» «Давайте!» — предложил Юрик. «Нарядимся привидениями и пойдем на улицу людей пугать!» Мама и бабушка продолжали смотреть телевизор. Мы тихонько проскользнули в спальню. Я для себя и Юрика добыла из постели простыню и пододеяльник. С масками еще проще. В маминой рабочей коробке много белых кусков материи для починки белья. Прорезали дырки для глаз и носа. А Саня и говорит: «Хорошо бы еще что-нибудь добавить устрашающее. Давайте нарисуем пятна тления. У твоей мамы есть тени для глаз?» «Ты с ума сошел?» – возмутилась я. «Рисуй на своей простыне, тем более косметикой». «Можно акварелью», – предложил Юрик. «Она отстирывается». Я наотрез отказалась, зато вспомнила, что у нас дома есть одна замечательная вещь, которая привидениям совершенно необходима. А вещь эта – старинный синий стеклянный фонарь. Когда-то он служил ночником, а сейчас лежал в кухонном шкафу. Размером и формой он футбольный мяч, снизу закрыт медной крышечкой, а сверху 3 соединяющие цепочки. Я принесла фонарь, прилепила на дно огарок свечи и зажгла. Мальчишки застонали от восторга, когда увидели, так это здорово вышло. Я отпросилась из дома, будто бы к Сане, а на лестнице мы обрядились в простыни и маски. Голубое пламя металось в фонаре и бросало на сугробы вдоль газонов странные тени. Я поплыла, раскачивая фонарем, а мальчишки закружились, замахали руками и завыли. Жаль только, во дворе не было ни души. Тогда мы вышли на улицу. Но улица наша тупичок, и здесь мы никого не встретили. Мы поплясали, повыли и надумали зайти к нашей однокласснице Асе. Открыла Асина мама. Сначала она, может быть, даже испугалась, но, конечно, не поверила, что мы привидения. Нас узнали и затащили в полутемную комнату, которая освещалась только елочной гирляндой. Там было много людей и играла музыка. Асина старшая сестра шепчет мне: «Ася на даче у бабушки», и громко объявляет: «У нас в гостях привидения!» Гвалт поднялся страшный. Нас окружили, налили в рюмки вина. Кто-то всунул мне в руку половинку апельсина. Вино было крепкое и сладкое. Потом ко мне подошел мужчина и пригласил танцевать. И я пошла. Ноги у меня заплетаются в пододеяльнике, и голова кружится. И танцевать я совершенно не умею. Он держит меня крепко, почти несет, а я ему до плеча не достаю. И все это напоминает сон. И хорошо, и легко, а где-то внутри ужас, что вот-вот все оборвется, и я полечу куда-нибудь в пропасть вверх тормашками. Думаю, не надо мне было пить этого вина. И вдруг понимаю, что танцуем мы уже второй танец. Я говорю ему, что фонарь мне мешает, бьет по ноге, а он будто и не слышит. Кончился танец, подошла я к мальчишкам. Вижу, надулись.